Всем здравствуйте! На этом радиаторе покажу, как боковые стойки делать, которые оторваны. Причем здесь оторваны все 4 стойки. Оба варианта. Дело в том, что там есть некоторые видео, но в общем они не несут информативные нагрузки, вернее характер такой, который нужно. Просто-напросто удалить их нужно. Поэтому вот решил на одном показать вам. Там есть их несколько, но бесполезные они. В общем, первое, что подготавливаем поверхности, где поврежденные совсем, значит, восстанавливаем, я имею в виду про опорную стойку. Вот. Здесь я, значит, тугоплатким припоем покажу. Затем второй вариант покажу на клепках. Кому как удобно будет. В общем, поехали. Одну сторону сделали, теперь вторая. Бывает. Три точки я делаю. Этого достаточно. Здесь, в общем, перед пайкой зафиксировал. Здесь вот цепь стоит. Ну, и здесь вот, ну, в общем, две стяжки. А каким образом, что из чего, это не суть так важно. Теперь, после того, как трещину заделали, вот она. Вот эту часть, что мы поставили на тугоплаткий припой, нужно заполнить вовнутрь обычным
легкоплавким припоем по всей площади. И так вот на всех 4. На всех 4 сторонах. Ух ты. Что-то похоже, насадка не та. Затем отремонтируем трубки. Соединение называется комбинированное. Только в данном случае вместо контактной сварки мы использовали тугоплавкий припой. В этих случаях можно. А вот патрубки, если паять, там либо легкоплавкий припой, нужно использовать один, либо тугоплавкий. Такое вот соединение, как здесь, на патрубке, нежелательно. Ну и так далее.